Что сегодня хотят и о чем думают женщины, женщины-матери, просто женщины, которые имеют мир, мужей, сыновей, братьев. Безусловно, вот то положение, которое сегодня сложилось в нашей Украине, и мы находим на грани, находимся на грани гражданской войны, я считаю, какого-то страшного противостояния и ненависти. Но мы же все украинцы. И, не дай бог, что пострадают. Кто? Пострадают наши мужчины. Поэтому женщины сегодня призывают к тому, чтобы матери, жены забрали своих мужей, своих сыновей с Майдана. Сегодня наступило время политиков. Пусть они сидят за в переговоров. Пусть они находят компромисс. Пусть чем-то уступают, но наведут сегодня порядок в стране. И сейчас областного совета. Мы такие же слова предложим президенту. Возможно, даже жесткие меры, но найти те рычаги, найти компромисс, найти все для того, чтобы освободить Киев, для того, чтобы мы продолжали мирно жить и работать. Сегодня в нашей стране, я считаю, есть над чем работать. Нам нужно работать и нам главное...